Вот такой вот Евгения. Не знаю, тут у меня камера, наверное, темная опять. Видно там будет, не видно. Вот такой я брус прибахал. Не знаю, кто-то там говорит. Темным сделал. А мне нравится. И вот такую люстру отбабахал. Люстру уже сделал посветлее. Чтоб меня не чмырили, что я закрасил все. Как гудроном, как криозотом шпалу напитал. А мне нравится офигенно. Текстуру не видно, все тут видно. Вот такие упражнения. По мотивам дяди Печника. Вот одной лампочки нету. Надо поехать купить. Ну-ка. Оп. Оп. Вот такие дела.